Всем привет! Сегодня у нас будет некий челлендж, который будет связан с рейсерами и гироскутером. Я буду использовать FPV-систему для того, чтобы лететь на квадрокоптере сзади себя, и получится некий эффект от третьего лица. Посмотрим, как это получится. Поехали! Сейчас камера стоит на квадрокоптере, и я попробую. Так, только тут люди. Сейчас. На гироскутере еду. Черт, все не так сложно. Ой, не так просто, как я думал. Так, еще раз пробуем. Так, второй заход. Вроде никого нет. Народу мало. Будем пытаться. Чуть-чуть получилось. Я чуть-чуть проехался. Получилось? Это все-таки реально. Так, надо попробовать еще раз. Так, второй заход. Ну это же ненормально. Ну это того стоит.
Так, еще попыточку. Блин, получилось? Ой, записал даже. Так, короче, ну это на самом деле реально. Главное научиться этому. Неплохое расстояние проехал. Но это очень сложно. Блин, еще бы на кране полетать. А чё бы нет, летать не мог. Так, еще попытка. Так, это последний. Так, ладно, всем спасибо за просмотр, буду учиться, если у меня получится, то запишу получше видео. Так что, если вам понравилось, то поддержите, пожалуйста. Всем пока!